Белла, добрый день. Итак, у Беллы тут пришла подружка опять. Ходит нам одна кошка с соседнего окошка. Да, Белла? Черная. Не знаю, как она перелазит там через... Короче, проходит по карнизу. Вон она пришла. Норка ее зовут. Мы с ней знакомы уже, да, Белла? Но она приходит сюда неожиданно. Он идет, крадется. Соседская. Ходит по карнизу с другой квартиры. У нас карниз сплошной идет. Вот смотрите. Было нормально реагирует. Нет, было. Она вообще ничего не боится. Я просто боюсь, Белла на нее нападет, и она ей по глазам даст. Все. Все, успокойся. Тут освещение прямо от солнца падает, конечно. Не очень понятно. Вот такая вот котейка. И Белыч. Ее можно погладить даже. Я даже не знаю, как ее зовут. Так, зовем ее просто Норка. У Беллы есть такая кошка знакомая. У нас у друзей тоже черная кошка Норка зовут. Я думаю, Белла их не отличается. Да, Белла? Не отличаешь их? Давай, сусли. Попроси, Белла. А что ты просишь, чтобы тебя кошкой познакомили? Чтобы тебя с кошкой познакомили? Я думаю, она не согласится. Да? Мы ее тут немножко подкормили, а сейчас все как дома. Все, было, молодец, да.